Да. Здравствуйте. Привет вам. Как ваше дела? Да ну как, изучаю украинский язык, как вы считаете, это необходимо в наших условиях или нет? М для меня лично нет. Ну вы где живете? Я живу в Москве на данный момент. В Москве на данный момент. А я живу в Белгороде на данный момент. Город-герой Белгород, знаете такой? Да, конечно. Вот, вот живу тут. Кстати, я вот понимаю, почему Белгороду дали звание города Героя? А мне вот интересно, почему Москве? За какие такие заслуги перед э, родиной в Москве дали звание города Героя? Можно вопрос? А почему вы отвечаете вопрос? вопрос? Почему вы отвечаете вопросом на вопрос? Я не знаю. Я не знаю, за что Москве дали. Вы мне скажите, вам зачем украинский язык изучать, если вы в Белгороде? Вы это боитесь, что вас захватят? Это граница с Украиной. Это... А знаете, зачем? Украинцы собирать, что ли? Ну, мне кажется, что было бы неплохо знать язык соседа, как вы считаете. Я думаю, было бы неплохо, но и зная русский язык, вы можете спокойно разговаривать с украинцами. Да и украинцы все знают русский язык. Так как же нам же по телевизору говорят, что там запрещают русский язык? Ну, запрещают, не знаю. А те говорят, что они не запрещают. А кому верить? Не знаю, кому. Проверить нужно. Самому проверить. Ну, учитывая, что я живу практически всю жизнь на границе с украинцами и сам являюсь этническим украинцем, несмотря на то, что гражданин России, мне кажется, мне бы было необходимо знать украинский язык, язык моих предков, как вы считаете. Вот вы кто по крови? Ну, я из Дагестана. У вас там очень много языков и наречий, там больше 150, я знаю. Да, вы, да, вы, владе... вы владеете родным языком? Да. Вот, видите? Я считаю, что мне необходимо владеть родным Ой. языком. Ну да, если, если вам это интересно, если вы хотите, конечно, можете. Но ну, мне кажется, это а просто это, это просто уважение к моим предкам. Да, да, ли, но ну, лишним не будет. Однозначно. Однозначно. А много, много языков знаете? Немножко английский, э, русский, видите, неплохо знаю. Ну и вот учу украинский, ага. думаю, что у меня неплохо получается. А, ну, да. украинский, наверное, легко учить, зная русский язык. Ну, я бы сказал по-другому. Я бы сказал, что проживая всю жизнь на границе с Украиной и периодически общаясь с украинцами до войны, мне легко, а вот да. жителю, допустим, ну, я не знаю, Бурятии да. или, ну, в общем, отдаленных регионов, думаю, что непросто. Ага. Вот, вот фраза на украинском языке, Звучит следующим образом. Я понимаю, что вы человек, не носитель русского языка, но тем не менее попробуйте перевести на русский. Мария Ленжне Сампан Таляпасе. Это на украинском языке? Да. Еще раз можно? Мария Ленжне Сампан это больше похоже на французский, по-моему. Украинский язык действительно очень красивый. Мне мама пела в детстве песни на украинском языке, но это украинский язык. Мари, может меня там что-то не знаю. Даже не догадываюсь. Эта фраза не похожа никак с русским языком. Ну как не похожа? Попробуйте попробуйте медленно ее воспроизвести. Я говорю, я делаю... А мы еще раз, пожалуйста. Мари. Мария Леонжне, сам Панталя Мария, Мария. Ну Мария, это имя? Мария, это имя, да. Да, дальше. Лонжне, Жне Лонжне. Лежит, может, лежит. Вы знаете, что такое лен по-русски? Лен, растение, растение. да? По-украински тоже лен. А, все. А помню. мы еще раз. Или... Мария Лонжне. жне. это жнет по-русски. Жнет. А что такое жнет на русском языке? Ну, Ж, жатва. А. Жатва. Вам знакомо слово? Нет. Жатва. Что это значит? Это уборка урожая. А, а что? ну я же говорю, это, это пассуй, це. Что вас есть, но ну, то пожнешь. Пожнешь. Да. Мария Лонжне, а дальше? Сам панта ляпаса. Сампанта. Сампаса. Сама, сама, слово, сама, сам, сама посадила, слово, да. слово сам. Слово по сам по-русски что обозначает? Сам я сам, да. По-украински тоже. Сам пан. Да, сам. пан, <с пан <с это, сам пан. Пан это пан. А пан что такое? Ну, господин по-русски. А, я понял. Пан, а для последнего слова? Теля пасе. Теля это тело. Теля... Теленок. А, все понял, теленок, да. Пасе это пасет. Ну, мы полностью фразу сказали, так непонятно. Ну, так я об этом говорю. Вы когда говорите, что русский язык... Я же говорю, что это для меня украинский язык легкий, а для жителей отдаленных регионов России он сложный. Больше того я вам скажу. В украинском языке примерно в два раза больше слов, чем в русском. Да? Да. А говорят, что русский язык очень богат язык. Одно другого не отменяет. Ну и украинский богат. Ну, это вроде, ну, русский ну, язык, знаете, Ирина, истонная. меряться писюнами, мне кажется, в этом случае глупо абсолютно. Ну да, чей язык круче. Ну, и более того, когда президент нашей страны вдруг во всеуслышание заявил, что украинцев не существует, но меня это оскорбило, я-то есть. Украинцы, получается, были казаки, которые гнали, да, раньше? Кого Их гнали? всех же куда... Был, был Юрий в день, да? Вот, тем, вот тебе бабушка и Юрий в день, да? Когда, когда, получается, был же день, когда этих крестьян, да, отпускали. Дорогой мой, житель... Э, э, какой город? Махачкала, Бент? Москва. Ну, это сейчас Москва, а родина твоя? А родина Махачкала. Да. Махачкала. Дорогой мой житель Махачкала, скажи мне, пожалуйста, вот когда были казаки, никакой России еще не было. Ну да, не было. Но Русь была же. А Русь к России Спасибо. не имеет ни малейшего отношения. Это как, знаешь, гонор и гонорея. Ну я понял. Но ну, тогда и можно сказать, и Украина не имеет отношения. Украина. Которые... На земле Украины русь зародилась и развивалась на земле современной Украины, поэтому Украина, на которой мы сейчас на бале, имеет абсолютную наследственность от Руси, а Россия нет. Россия имеет наследственность от Золотой Орды, и в этом, кстати, тоже ничего плохого нет. Но надо, смотрите, территория надо... Российской Федерации входила в территорию Ру Руси. Ну частично. Ну почему Москва, не и Новгород. Ну, Но это было значительно позже. Ки, ну, Киев, Киев появился в 462 году, а Москва через 500 лет. Ну, точно так же, как это и Дербент появился задолго до Москвы. А вот российская ну, да. вот смотри, а российская армия сегодня существует, а вот армии Дагестана нет. Вот где беда главная. И ну при... потому что Дагестан входит в состав Российской Федерации. Вот, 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 вот. А украинская армия существует, поэтому Украина не входит в состав Российской Федерации. Если бы существовала укра... армия Дагестана, то и вы были бы свободными людьми. Не, а... А, а так кто говорит, что Украина не входит в состав Дагестана? Ой, что Украина? Блин, забыл, что я хотел сказать? Я кто говорю сказать, о том, что, что... Беда... А Украина же а... это отдельная страна. Правильно. Правиль, правиль. правиль. а именно потому, что есть украинская армия с первого дня образования современной Украины, именно поэтому э, она не входит в состав нашей страны. А вот армии Дагестана нет, поэтому состав, о, о, господи, Дагестан порабощен. Ложиш, не преподают математику на языке твоего народа, не преподают. На русском языке. На русском, и я же об этом. Я ну, и, смотрите, ар... тут, и, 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 и армия... Да какая а, разница? Ты, ты, ты думаешь, ну я же об этом и говорю. Ты думаешь, в других странах э, не живут люди разных национальностей? Живут. Вот как есть страна со своим языком э, и армия, Значит, она есть. Если нет языка и армии в образовании, значит, страны нет. Не, но у нас преподают, просто родной язык у нас преподают. Ну, как в Советском Союзе. У нас тоже э, преподавали в Украине, в Белоруссии, в Армении. Секундочку, подожди, я закончу, не перебивай. В Армении... Секундочку, подождите, пожалуйста. Секундочку, да. он отошел, секундочку, пожалуйста. Пожалуйста. Секундочку. Да нормально, нормально. Да нормально. Ничего. Что случилось? Да, сейчас, сейчас, все. Все? Все? Что случилось, касатик? Нет, меня позвали просто. Понимаю. Неуважение, оказываешь к собеседнику. Некрасиво. Мне просто мама позвала. Мама святое. Мама это святое, принимается. Да. А, а вы чем занимаетесь сами? Я работаю в военкомате города Белгород юристом. А, в военкомате вы понял. Вообще много поступает людей? Больше в госпиталя поступают. Больше в госпиталя, понятно. Да. Это печально. Но... С Дагестана много вообще людей поступают? Э, смотри, как. Относительно населения Дагестана очень много. Ну, относительно, смотрите, вот есть русские, относительно населения русских. И относительно Русский... Дагестана, по центру соотношения. Больше Дагестанцев. Больше дагестанцев будет, да. Дагестанцев будет, да. Москва не хочет э -э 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 посылать на бойню своих людей. Посылает э -э и на верцев, э и на земцев. Ну, как они раньше говорили, чухонцев там на... Ну, я, я не хотел так говорить. Но они меня миниатюркащие, они мехают тоже. Да. Посмотри на Донецкую и Луганскую области. Э, Москва аж всех выкосила. Как только началась э, спецоперация, в первых рядах пошли жители Донецкой и Луганской области на бойню. Угу. Там почти мужиков-то не осталось. Ну да. Ну тоже. Поэтому я хоть и работаю в военкомате юристом, я не поддерживаю московское правительство. И главное тебе угу. скажу, сынок: пока не будет армии Дагестана, не будет ни культуры, ни истории. Ничего. А, ничего. Ничего. В Но как армия Дагестана появится для этого, нужно и состав быть, а чтобы выйти из состава, должна быть война освободительная. Национальное освободительное движение для начала должно быть, хотя бы какое-то. А как его создать, если в России оно невозможно? Ну как невозможно? Я знаю тренера э, сборной Дагестана по вольной борьбе, который э, сейчас воюет за свободу Дагестана на, в, в, в иностранном регионе Украины целое подразделение дагестанцев он, целое подразделение он, целое, это, целое подразделение жителей Дагестана воюют на э, территории Украины за свободу Дагестана против путинского правительства это не, не надо говорить невозможно надо просто де, делать так вы говорите чтобы начать национально освободительную войну, нужно пойти и воевать за Украину? ну если Украина рухнет то шансов не будет ни у кого ну, Украина в ближайшее время рухнет. Даже не надейся. Ты бы пос... хочешь приезжай ко мне в Вы Белгород? Думаете, не рухнет? Хочешь приезжай ко мне в Белгород, я тебя свожу в наш военный госпиталь, а потом, если захочешь, контрактик с тобой подпишем. Понимаете, Соединенные Штаты после того, что они делают на Ближнем Востоке, они уже не смогут так поддерживать Украину. Украина не рухнет. Укра Украина не рухнет в любом случае. Будут ее поддерживать Соединенные Штаты или нет. Ну, будет Украина рух... может дальше и существовать, но Украина будет бороться. Без поддержки... Вопрос в том, Понимаете, что. Понимаете, что без поддержки, ну, будет как, как, этот, ополченцы воевать? Партизанская война будет, конечно. Партизанская, да. А теперь вспомни, юноша, во время Второй мировой войны наиболее мощные партизанские соединения где были? На территории Украины. Молодец. Ты думаешь, это не повторится? Это понятно. Ты вспомни, Нет, наверное, повторится. Вспом, вспомни Вспомни. Э, э, мы гитлеровскую Германию разбили в 1945 году, а с э, УПА боролись до начала 60-х. Не будет ага. так просто. Украинцы не сдадутся. Нет, украинцы не сдадутся, это воинственный народ, это понятно. Но я так думаю, Россия в этой войне не проиграет. Я тебе расскажу несколько фактов из истории. Россия в любом ее виде, в любой ипостасии, выигрывала войны, будь то Российская империя, будь то Советский Союз, если мы будем считать Советский Союз как бы формой Российской империи, что, в общем-то, в корне неправильно, выигрывала войны Россия в любом ее виде, в любом ее виде, при соблюдении только двух условий. В союзниках у России. Ты меня слышишь? Слышишь меня? Да. В союзниках в России да, была да. Великобритания, а в армии России воевали украинцы. При любых других раскладах Россия войны проигрывала. Во время Первой мировой украинцы не воевали на стороне России, воевали. Но в данной ситуации не было Великобритании в союзниках, потому что Российская Федерация, Российская империя распалась, а СССР вступил в сговор с немцами. Если бы этого не произошло, вполне, если бы этого не произошло, если бы этого не произошло, а Российская империя продолжала существовать, то Россия была бы среди победителей Первой мировой войны. Я же сказал два условия, я в сказал два условия: британцев и украинцев в армии. И кроме всего прочего, в армии Австро-Венгрии тоже воевали украинцы. Скоро. Скоро. Ну, ух, наверное, ну, особо я в истории... А уговорю. ты подумай, подумаем о моих словах. Проверь их. Ты можешь мне, кстати, не верить. Ты можешь, зайти, ты можешь зайти и прочитать. И запомни, сынок, главное. Пока не будет армии Дагестана, твой народ будет исчезать на разных войнах. Не обязательно на украинской. Будут и дальше войны. Москва будет уничтожать или, ассимили... а. или ассимилировать народы. Твои дети уже будут называть себя, очевидно, русскими. Возможно. Да. Надеюсь, ты Но меня услышал. через нет, несколько... через несколько поколений возможно. Ну, учитывая традиции горцев, да, допускаю, что у вас это будет дольше. Но остальные народы исчезнут быстрее. Ну, ну, смотрите, к примеру, буряты всякие, которые. Они, да, они, не... они уже называют себя русскими. Татары. Татары в меньшей степени. У них все-таки более стойкие э, национальные традиции. Но тем не менее, тоже есть это. Это наблюдается. Вот я вижу, я общаюсь в госпитале. Э, люди забывают, да. кто они. Да. А это, а это главная цель Москвы. главная. Сделать всех русским. Не смейся, это правда. Ну, я понял. И начинается это все со школы. Вот пока в школах не будут преподавать на родном языке, никаких других народов не будет. Ну смотрите, у меня, к примеру, в классе Кумык, Лезгин, Лакиц, Гаргинец, Аварец, На каком языке преподавать? я же не президент России. Правда, ты мне задаешь а. вопросы, на которые мне очень сложно ответить. Но при наличии, ну, допустим, ну, как минимум государственности в вашей территории, я думаю, что вы бы договорились друг с другом. На каком языке? Хорошо, допустим, Дагестан стал отдельной страной. Тут 30 национальностей. На каком языке? у всех разный язык. На каком языке говорить? С ног. Украина отдельная страна последние 30 лет, как и Россия. И национальности, там, и и националь... Нет, национальности там значительно больше, чем в Дагестане. Там уже вот и евреи, и дагестанцы, и армяне, и грузины, которые друг с другом не дружат. преподают на армянском языке. Нет, в 1917 году, это я тебе знаю точно, потому что, ну с этим я говорю то, что знаю. Не то, что я где-то читал, а то, что знаю. Аналог нашего ЕГЭ. Ну, у нас ЕГЭ, у них называется ЗНО. Аналог нашего ЕГЭ на территории Украины можно было сдавать на 32 языках. Угу. У нас это возможно? Нет. Вот тебе ответы. А сейчас, а сейчас, а сейчас можно ли сдавать в Украине? Сейчас война. Мы сейчас на них напали. Они сжались в кулак. Ну. Ну да, это война. Многое меняется. Два года. Ну, она не два не два года. Мы начали с 2014, если быть честным. Ты завис. Ты завис. Ты завис. Ты завис. И ты сейчас, ты сейчас уходишь в частности. Мне просто вот интересно, тебе бы хотелось, чтобы твои правники были русскими? Но ну, если да, то, в общем-то, не, не, нечем дальше беседовать. Если нет, тогда есть предмет для беседы. Ты завис. Товарищу майору, не нравится наша с тобой беседа. Дагестанец. Но не вышло.